Дорогі гості наші пролетів тиждень. Всевишній кожного з нас оберігав, оберігав діточок наших, милував нас, укривав нас в тіні крил своїх. Ми мали слово святе на кожний день, ми мали цю недільну голову. Ми тішилися, ми радувалися через Слово Святе Всевишній навчав нас кожного дня, хто читає недільні глави. Ми мали хліб щоденний. Тривога дуже велика на Україні і по цілому світу. Наш куточок Всевишній береже. Можливо, того, що тут є праведники. Сказав Всевишній тоді. Якщо 10 буде, я збережу міста Содомські і Гоморські. Не знайшлося 10. Були знищені. Слава тому, хто має безсмертя, хто живе у неприступному світлі, якого з людей ніхто не бачив і бачити не може. Йому честь і вічна влада. Амен. У нас недільна глава. Називається вона Ваякгель. Тут мова йде про общство синов Ізраїля. Всевишній сказав до Моше Збери. Я щось маю важливе вам говорити. Читаємо. Книга Шмот, Вихід, 35 розділ з першого вірша. Так, я хотів трошки це наклонити, якщо є. И созвал Маше все общество сынов Израиля и сказал им, вот что повелел Бог сделать. Шесть дней может совершаться работа, а день седьмой да будет свят для вас, день полного покоя, посвященного Богу. Всякий, кто совершает в этот день работу, будет предан смерти. Не зажигайте огня во всех жилищах ваших в день субботний. Пересторога – дуже важлива, дуже серйозні речі Всевишній Говор. За порушение смерть. И сказал Моше всему обществу сынов Израиля, вот что повелел Бог, сказав, возьмите у себя приношение для Бога, всякий щедрый сердцем пусть принесет приношение Богу золото и серебро и медь, и голубую шерсть, и багреницу, и червленицу, и лен, и козью шерсть, и окрашенные в красный цвет, бараньи шкуры и шкуры тахашей и дерево акации, и масло для освещения и благовонные снадобья для масла помазания и для ароматного воскурения, и камни ониксы, и драгоценные камни для эйфода и для хошена. И всякий мудрый сердцем среди вас пусть придет и сделает все, что повелел Бог». Шатер и покрытие, и покрывало, и крючки для них, и балки, и засовы его, и столбы его, и подножья, ковчег и шесты его, крышку и завесу, стол и шесты его, и все его принадлежности, и хлеб, который будете класть на него, и минору для освещения, и принадлежности ее, и светильник ее, и масло для освещения. Казалось бы, очень много всяких складовых, Кожна деталька, абсолютно кожна деталька, вона має своє значення. І лишнього нічого не було. Важко буває порою, кажуть люди, читати, для чого то нам потрібно, да, якщо я не розумію того чи іншого. Але читати я то можу. Я можу його читати. І масло для помазання, і палок при вході в шатьор, жертвенник ніксіса, і медну рішетку, которая на ньому, шести його, і всі його приналежності, умивальник і підножує його. занавеси для ограды двора, столбы его, и подножье для них, и полог при входе во двор шатра, колья для шатра и колья для ограды двора, и веревки для них, служебные одежды для служения в святилище, священные одежды Агарону Кагену и одежды сыновьям его для служения. И вышло все общество сынов Израиля от Моше. И пришли каждый, кого подвигло сердце его, и каждый, кого побудил дух его, принес приношение Богу, для устройства шатра откровения и для всего служения в нем, и для священных одежд. И пришли мужья с женами, каждый щедрый сердцем, принес браслеты и кольца, и перстни, и нательные украшения, всякие золотые вещи, и приходил каждый, кто возносил приношение золота Богу. И каждый, у кого была голубая шерсть, или багряница, или червяница, или лен, или козги, или красные бараньи шкуры, или шкуры тахашей, принес их. Каждый возносящий приношение серебра или меди принес их в дар Богу. И каждый, у кого было дерево акации, для всякого употребления в работе принес. А каждая женщина, мудрая сердцем, спряла своими руками и принесли пряжу, и голубую шерсть, и багряницу, и червленицу, и льняные нити. И все женщины, которых подвигло сердце к мудрости, спряли козью шерсть, а вожди принесли камни ониксы и драгоценные камни для эйфода и для хашена, и благовония, и масло для освящения, для помазания и для ароматного воскурения. Каждый мужчина и каждая женщина, которых подвигло сердце принести дар для всей работы, какую повелел Бог сделать под руководством Моше, принесли сыны Израиля как добровольное приношение Богу. Не раз думаю, такое Всевышний спилкуется с Моше, показывая ему, Всі про образи того небесного, який треба мати в розумі, яку пам'ять треба мати, щоб ці детальки всі запам'ятати. І в точності, в точності перенести з небесного в земне, У відіме. Я не розумію, як той чоловік міг. Всі моменти от читаю то, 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 А як, як це все? А як це все зробити? У нього питань не було ніколи. Він то все вловив, що всевишній йому сказав. И сказал Маше сынам Израиля, смотрите, призвал вас Бог, и призвал Бог, трошки кинь, рубил, Бецалеля, сына Ури, сына Хура, из колена Ягуды, и исполнил его божественным духом, мудростью, разумением и ведением, и талантом к любому ремеслу, искусно ткать, работать по золоту, и по серебру, и по меди, и резать камни для вставления в оправы, и резать по дереву, к занятиям всеми ремеслами. И талантом руководить другими одарил он сердце его. И Агалиава, сына Ахисамаха, из колена Дана, исполнил он их мудростью сердца, чтобы делать всякую работу резчика, и вязальщика, и вышивальщика по голубой шерсти, и по багрянице и по червлянице, и по льну, и ткача, сделал их исполнителями всякой работы, искусными мастерами. Слава Всесыльному! За цю недільну главу. Далеко не все, я розумію, тут, дуже далеко. Але такі прекрасні моменти: послухатися Всевишнього, послухатись голосу Його і зробити так, як він сказав, так, як Він хоче, то бачити, щоб я то зробив в тому чи в іншому напрямку. Прославимо Його в нашій молитві, подякуємо, попросимо благословення на це зібрання. Просимо милості для Ізраїля, попросимо милості для України. для остатку на нашу общинку, на наших деток. В имя Ишуа. Аминь.